Ты не художник? Я бы не ставил так вопрос, но если вопрос уже так поставлен, я другой художник. То есть... Э... Ты, <плодисмент> ты Ты... ты, ты, ты мытец, ты не только художник? Нет, ну в русском языке есть слово художник, и если мы говорим не по украински, не по английски, то я художник. Но если говорить о об эпохе, допустим, одесского андерграунда 60-х, 70-х годов, то как бы его можно описать словом «жизнь искусства». Потом, если говорить, опять-таки оставаясь на, в рамках одесского материала, был небольшой период в, начале, в конце 70-х, в начале 80-х годов такого, Крутого авангардистского андерграунда мы отчасти пытались его показать в музее Тирса на выставке в остывающих котлах. Это было время смерти искусства, то чем занимаюсь я, это жизнь после смерти. Ответ. Что? Ну, ответ. Ну. Ты должен... ну как бы. Я, я по-моему, ответил на этот вопрос. То есть, да, я художник после смерти художника. После пережившей смерть себя как автора, если пользоваться терминологией Барта. Я имею в виду... Я имею в виду, что вот такое некоторое наше артистическое художническое э, вот такое себе антураж, он характеризует художника, относящегося к разряду артист и метть, который тебе не нравится, но который, увы, отсутствует в русском языке. Да, вот. это недостаток терминологии. Но если развить как-то эту тему да, давай вспомним историю искусства 20 века в ней постоянно латентно присутствуют две тенденции это тенденция некая формалистическая то есть работа внутри языка и тенденция скажем так э, дадаистическая где акцент переносится на жест, не на разработку ресурса языка, а на систему отношения между художником и языком, художником и высказыванием, художником и контекстом, на какую-то позицию художника. Понимаешь, и все-таки э, одесский андерграунд 60-х, 70-х годов, который сегодня фактически преобладает в ландшафте одесского искусства и является, вместе с явлениями им порожденными. Это все-таки формалистическая школа. Художник тождественен с языком. Современное искусство, contemporary art, являет образ некоего растождественного субъекта, который существует в пространствах языков, но при этом э, как бы э, не отождествляется ни с одним из них. Э, вступает с ними в достаточно сложные, достаточно противоречивые, э, иногда ироничные, иногда отчужденные отношения. И э, работает э, на своих отношениях с этими отношениями понимаешь при этом как бы одно время вот в начале того этапа современного искусства который назывался постмодернизмом часто уже не совсем приличное слово как бы хорошим тоном было демонстрировать эту дистанцию, Потом на нее стали не обращать внимания, перестали обращать внимание. Потом ее стали маскировать, эту дистанцию. Сегодня речь идет о том, чтобы выйти из постмодернистской парадигмы и эм, войти иначе, как-то на новых принципах, непосредственно в реальность. Вот. Но все равно как бы, речь идет уже о художниках-мутантах, о художниках, пережив... переживших вот этот опыт смерти, опыт смерти автора. И соприкасающихся с реальностью может быть еще более непосредственно, чем художник-модернист, но это соприкосновение, хочет того художник или нет, несет в себе опыт этой смерти. И вот то, о чем я говорил. Говоря о жизни после смерти. Вопрос. Давай мы как-то так Эдинбург тебе понравился. Эдинбург как культурный центр. Эдинбург как шотландский город. Эдинбург последнее место в твоей культурной жизни, европейской культурной жизни на сегодня, на этот год, например. Но Эдинбург мне очень понравился, это замечательный город, там прекрасный фестиваль, там какое-то такое ощущение праздника, там замечательные люди, там совершенно какие-то фантастические, невероятные контакты, там просто все настолько пронизанной историей, что ну, для нас история это какой-то небольшой промежуток времени, а там 13 век это что-то такое естественное. Ну вот ты, я не знаю, хватит ли... Ну, хорошо, стоп кусочек вырежется, не важно. Например, вот как-то гуляя по Мюнхену, мы увидели пивоварню, находившуюся в достаточно старом доме, рядом с ней был пивной кабачок. И нам сказали, что это очень старая пивоварня. Мы спросили, когда она была построена, вышел конфуз, потому что когда нам назвали год, один из участников нашей группы сказал, а, так это было еще до ледового побоища. После этого Стало очень неудобно, пришлось объяснять немцам, что такое ледовое побоище. Вот, Но ну, дипломатический конфликт не получился, все было сведено к шутке. Вот, и гуляя под охотничьим замком Тюдоров, э, стю, Стюартов, где перебывало 27 поколений шотландских и английских королей, э, замок принадлежит подружке Эндрю. Такой Катя Стюарт, ей 30 лет, у нее тут э Сережа, бриллиантик на носу, очень милый, э вот э ее пра пра какой-то тоже Стюарт, э -э провожая своего племянника Иакова Стюарта завоевывать престол своего папы Карла II Стюарта, сказал, что вот я не открою ворота эти, этого замка, пока ты не займешь английский престол. Ну, так как Проклятая ганноверская династия узурпировала э, престол Великобритании. Стюарты так и остались маргинальным родом. Катя Стюарт очень переживает. Она, в общем-то, имеет все права на престол шотландских королей. Если бы в Шотландии была монархия, она бы была королевой, несмотря на бриллиантик в носу. Вот. Там с тех пор действует такая «temporary road». Ну, нет ничего более пост... длительного, чем временная, темплеровая временная дорога. Так вот, э нам сказали, что вот за этим домом находится старая пивоварня. И мы рассказали историю про эту немецкую пивоварню, которая э существовала еще до Ледового побоища. Нас внимательно выслушали и э -э очень скромно ответили, что да, но это немного старше, она, в общем-то, существует еще до Рождества Христова. Вот. Ну что такое вот здесь до Рождества Христова трудно себе представить. Все-таки молодой город, как бы, он обладает каким-то ароматом прошлого, но не настолько глубоко уходящим в историю. Вот, что касается последнего в этом году это европейский проект, очевидно, нет, потому что в конце сентября, начале октября группы украинских художников, в том числе двое одесситов, я и Вася Рябченко. Мы едем в Польшу, где э, куратор выставки, кстати, делавший в Одессе перформанс э, фундации «Новое пространство», Юрий Онух. Он выступил как куратор выставки «Степы Европы». Э, ну, как бы это такая географическая концепция. Речь идет о том, что в представлении э, западного человека степь – это атрибут Азии. А Украина – это степь, это степь, которая принадлежит Европе, но Европа забыла о своей степи. Mm. Вот. Э, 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 на самом деле э, такая географическая концепция может быть не корректно по отношению как к искусству, допустим, Франции, и Франции или Голландии, но Украина, как понятие, сейчас просто интересует западных людей, что же это такое за страна. Ах, да, знаем, это одна из республик Советского Союза. Знают, что у нас самая большая армия к востоку от России. И третья... Третий по количеству арсенал ядерного вооружения в мире. Территория равная Франции, население равное Франции, либо Германии. Но о том, что здесь есть культура, мало кто знает. Вот. В принципе как бы еще задача стоит э, структурировать здесь собственную культуру, создать ее, от, ответить на вопрос, что такое украинская культура, э, по каким м, критериям она будет создаваться и структурироваться. И, м, то ли это будет этнографический принцип, на котором сейчас очень многие настаивают, но который по мнению всех цивилизованных людей не применим к современному искусству, как бы носит локальный характер. То ли это будут те принципы культуры, на которых она во всем мире строится. Вот мы говорили с одним украинским искусствоведом в Шотландии как раз об этих проблемах. И нам пришла такая мысль, что есть очень простой способ где-то процентов на 20 ускорить темпы украинизации. Принять небольшую издательскую программу, издать на украинском языке, там Дериду, Бадрияра, Лакана, сразу все сядут и начнут читать. Хотя, с другой стороны, у тех людей, которые заинтересуют эти книги, вряд ли есть с украинским языком какие-либо проблемы. Вот. Либо это будет то, чего хотела госпожа Тарнавская, Вертеп, э -э -э Пасхальные яйца, И тогда мне это не интересно. Мне крайне <сícough> <сícough> а. Мне крайне импонирует художник Александр Ройтбурт. Мне крайне импонирует тот метод хождения в культуру цивилизованных стран, цивилизованный способ, то есть на достойном, равноправном уровне вхождения в европейскую культуру. Меня радует то, что эти художники все еще существуют в нашем городе, не разъехались куда-либо. Меня радует то, что вот какая-то художественная жизнь такого уровня начинает разворачиваться в нашем городе.